сейчас, да, чтобы они меньше волновались, чтобы не плакали, чтобы у невесты не потекла, не потек ее замечательный макияж, чтобы кольца оделись, были по размеру. Ну, а всего остального им еще пожелают. Желаем счастья, здоровья, любви, и радости. Наилучшего. И самого-самого наилучшего. И мы, конечно же, чтобы были счастливы, любили друг друга. И не забывали своих родителей. Любви, счастья, чтобы всем долго они прожили, всю жизнь вместе, в счастье, в здоровье. С вам самого наилучшего. Любимая моя девочка, я хочу, чтобы этот день был самым прекрасным в твоей жизни. И провела ты его всю жизнь, так как сегодняшний день. Поэтому улыбайся, никогда не плачь. Каждое утро должна просыпаться с хорошим настроением. И я хочу, чтобы утро начиналось. Боже, спасибо, что у меня есть Антон. А у меня началось. Боже, спасибо, что у меня есть Лерочка. Я хочу им пожелать много детей, чтобы у них много путешествий в жизни были, чтобы они наслаждались жизнью вместе и дарили друг другу только позитивные эмоции, как можно чаще. Любви вам. Да, смотрите. Поздравления это будет когда позже немножко. Ну сейчас скажи что-нибудь. Что? Сюрпризы, они же тут тоже увидите. Приятно вас видеть. Я хочу вам пожелать долгую жизнь и всегда до самой старости только вместе. Оля, желаю всего здоровья. Всего самого наилучшего. Желаю своей сестричке самого всего самого хорошего, чтобы они никогда с Антоном не ссорились, чтобы у них все всегда в жизни было вот так вот просто. Желаем счастья и благополучия. Ты рано деньги отдаешь? Новой. Антон, а стань, пожалуйста, вот сюда вот. Я хотел бы, чтобы они принесли свою любовь через года, чтобы у них было много-много-много детей, чтобы они заботились друг о друге, все сильнее и сильнее, все чуче и чуче. Хотелось бы, чтобы у них все сложилось удачно. Пожелать им хотелось бы счастья, чтобы их брак не развалился. И чтобы у них было много детей, и все было хорошо в жизни. Желаю, что я им удачу. Счастья, гармонии, да, благополучия. Благополучия. Всего самого наилучшего. Понимание друг друга. Вот что еще. Ну, любви. Больше любви. Все. Вот, я хочу сказать в этот замечательный день поздравить моих дорогих детей с таким хорошим праздником, день рождения их семьи, пожелать любви огромной космической, здоровья, благополучия, понимания ребятам. Вот в этой жизни им пригодится. Вот детишек таких же замечательных, красивых и умных, как они. Все. Спасибо. Очень счастлив, что мой друг следующий наконец-то определился. Очень рад за него, он молодец. Ну и всего самого большого, хорошего им желаю. Спасибо. Милые Антон и Лена. Мы искренне поздравляем вас. Мы так давно хотели погулять у вас на свадьбе, и мы очень-очень рады, что вы нас пригласили, и мы присутствуем в такой торжественный момент рядом с вами. И надеемся, что мы все время будем рядом с вами, и вы никуда не денетесь, будете чаще нас приглашать к себе в гости. Счастья и здоровья вам. Все, до встречи. Дорогие Антон и Лена, я поздравляю вас с этим замечательным событием. Теперь у каждого из вас есть самое главное – любимый и любящий человек рядом. А это есть настоящее счастье. Желаю вам семейного благополучия, детишек здоровых, красивых, и чтобы вы всегда были счастливы. Антон с Леной, поздравляю вас с таким праздником в вашей жизни. Желаю вам благополучия, взаимопонимания, чтобы не обижали друг друга. Ну и все было хорошо у вас. Антон и Леночка, от всей души поздравляем вас с самым замечательным событием в вашей жизни. Желаем вам счастья, чтобы вы радовали всегда своих родителей, бабушек, дедушек и подарили им много внуков. Главное, чтобы у них там все вась-вась было и все. Взаимопонимание, все дела. Ну, да, так я думаю, что что еще желать? Все у них и так есть.